Decent machinery, decent services. Да, вентиляторы Decent ветчинеры изготовлены из влагостойких материалов и покрытий, что делает их пригодными для сред с высокой влажностью, таких как очистные сооружения и прибрежные районы, защищая вентиляторы от повреждений, вызванных влагой, и обеспечивая надежную работу во влажных условиях для экспортеров. Decent machinery, decent services. Contact us now.